Так, все, пошла съемка так, короче. Так, в общем-то, вот Шкода, значит, 1.8 турбо, двигатель АУМ. Значит, вот, поменяли ремень ГРМ, ролики, всю хуйню. И вот самый прикол, да? Вот, короче, опа, вот, значит, от Chevy Niva стоит ГУР. Сейчас вот поставили от Chevy Niva ГУР. Встает спокойно, как родной, вообще без проблем, без всяких переделок. Короче, нахуй не покупайте шкодовские ГУРы, они дорогие. Берите от Шевика, и все будет отлично.